Всем привет! Сегодня у нас Kia Ceed. Вот такой универсальчик. По нему будут, в принципе, простые работы. Заменим передние колодки и устраним стук в передней подвеске. Это стойки стабилизатора. Мы их диагностировали раньше. Покажу, как их можно диагностировать. Для начала покажу запчасти. Как всегда, номера запчастей. Может кому пригодится. Колодки Хайкив. Хорошее качество, нормально ходит. Стойки стабилизатора CTR. Одна. И вторая. Номера у них одинаковые. Левая, правая. Разницы не имеют. Подниму машину, покажу, как определить стойки стабилизатора. Итак, в передней подвеске самая частая проблема обычно это стук стоек стабилизатора. В половине случаев определяется просто. Вверх-вниз, я думаю, на камеру должно быть слышно люфт. Вверх-вниз шевелим, слышно люфт. Как правило, его видно. Какая из них, вон вверху порванный пыльник, тоже первый признак. Там сухо, смазки нет, все моментально разбивается. Далеко не всегда можно определить простым подергиванием вверх-вниз. Ведь очень часто приходится открутить и в руках шевелить, искать люфт, потому что иногда проявляется при нагруженной машине, которая стоит на колесах, я имею в виду. Нужно пошатывать машину, не всегда это так просто выявить и определить. В данном случае довольно просто. Пошевелили, люфт видно. Начинаем заниматься заменой, снимаем колеса. Итак, я начну с замены колодок, но прежде очищаем резьбу щеткой по металлу и ВД или любой аналогичной жидкостью заливаем, пускай немного окислится, вернее откиснет, чтобы нам проще было откручивать. Не всегда так просто откручивается, но попробуем для начала открутить. Пускай откисает, занимаемся заменой колодок, откручиваем болты направляющих, убираем суппорт. Как видно, болты откручены. Прежде чем убирать суппорт, нам нужно взвести поршень в исходное положение, так как колодки изнашиваются и поршень постепенно выдвигается. Если у вас нет специального приспособления, покажу какого, это можно сделать обычной отверткой. Покажу, постараюсь одной рукой показать. Надавливаем в обратную сторону, немного задвигается. Вот. Легко ходит, в принципе. Теперь можно снимать, но нам все равно так и иначе нужно задавить, поэтому вот так вот упираемся аккуратно, чтобы не повредить пыльник резиновый, и постепенно вот так вот надавливаем. У кого-то будет легче, у кого-то чуть тяжелее. И вот так вот он заходит у нас. То есть мы жидкость возвращаем непосредственно в бачок. Так как постепенно при износе колодок жидкость в бачке понемногу уменьшается, она заполняет систему. Вот так вот задавливаем. Я немного до конца не буду додавливать. Покажу. В принципе, это, конечно же, нужно делать съемником. Но поскольку дома его может не быть, сейчас покажу съемник. Конечно же, лучше это делать вот таким вот набором. Вот таким вот образом он вставляется. Ну, дома его не будет, поэтому если мы это делаем заведомо в домашних условиях, без всяких съемников, то делаем аккуратно, чтобы не повредить пыльник. Иначе мы быстро выведем из строя суппорт, который стоит денег. Вот так вот он натягивается, и одной рукой или ключом придерживаем и задавливаем до упора суппорт. Вопрос с суппортом мы закончили.
Поршень задавлен. У нас остается все элементарно. Вот как видим, колодка изношена неравномерно. Здесь больше. Для того, чтобы изнашивалась равномерно, если есть вот такие вот признаки неравномерного износа, обслужим пальцы, ну, направляющие суппорт, так называемый, в простонародье пальцы. Для этого снимаем каждый, вытираем от старой смазки. Можно по возможности удалить старую смазку отверточкой или чем-то аккуратно из посадочного места. Если есть следы ржавчины, нужно легонечко мелкой наждачкой аккуратно ее удалить и добавить небольшое количество, большое не нужно, новой смазки. Если чрезмерный люфт, сама направляющая уже довольно сильно люфтит, конечно, лучше заменить. Я добавлю вот такую смазку профессиональную, но ее в магазинах, я думаю, так просто не найти. Есть масса всяких заменителей, небольшие тюбики как раз для на один раз, грубо говоря, использовать. Ее нужно использовать. Так что достаем пальцы, вытираем их и вставляем на место. Пыльники, если надорваны, лучше однозначно заменить. Эта же смазка используется, также можно аккуратненько, тоненькой отверточкой поддеть вот здесь пыльник и небольшое количество добавить сюда. Вот за этим пыльником особенно нужно следить, чтобы он везде был в отличном состоянии. Ну, у нас все целое. Так, направляющая обслужена, заметно легче ходит, не будет подклинивать. Переходим к замене непосредственно колодок. Удаляем вот эту всю рыхлую грязь в посадочных для начала. Колодка должна сидеть в своем месте и ходить относительно легко. Она не должна искакать в посадочном, для того у нас шумопоглотители стоят, но и не должна подклинивать. Это тоже может быть поводом к вот такому вот неравномерному изнашиванию. Будет совсем не лишним посадочные места колодки нанести специальную смазку, которая предназначена непосредственно для этого. Высокотемпературную, как видно. У нас колодки имеют фиксаторы, ну, стиратели, так называемые, пескуны, кто как называет. Они издают противный скрип, когда колодка стирается до вот этого момента, и говорят о том, что ее пора заменить. У нас скрипун только на внутренних колодках, поэтому колодку ставим вовнутрь. Скрипун вообще должен быть стоять сверху непосредственно. Ее-то поставить можно на ту сторону вниз, но должен быть он вверху. Устанавливаем на место. Колодка туговато вот вставляется, поэтому сейчас посмотрим, где что мешает. Должна вставляться просто руками и защелкиваться. Видите, туговато. Ну, как вставляется, туговато. Нужно почистить, чтобы все легко вставлялось. Покажу на наружной колодке. Вот, возможно, из-за вот этого вот всего налета его нужно хорошо почистить. Внутреннюю я почистил, но снимать там неудобно. Покажу на этой. Вот так все вычищаем. Я выдую воздухом. Можно просто тряпочкой. Возможно, будет ржавчина под антишумом вот этим вот. То есть можно его тоже снять и под ним почистить. Хуже не будет. Сейчас посмотрим, как вставится это. Ну, легко. Вот примерно вот так. И люфта нет. И легко вставляется. Вот так вот посадочная. Примерно вот так. Вот так вот. Наносим смазочку и устанавливаем. Подходим к замене стоек стабилизатора. Как я посмотрел, у нас здесь стоит такой же CTR, как мы сейчас будем ставить. Эти стойки стабилизатора ориентировочно года 2 назад клиент менял. Ну, с его слов, опять же. Порвались пыльники, попала влага. И закончились стойки стабилизатора. В принципе, здесь ничего тоже сложного нет. Открутить нужно гайку. Но, как правило, будет
проворачиваться шток вместе с шаром. На каких-то стойках стабилизатора вот здесь по центру есть место под шестигранник, здесь нет. На каких-то есть место под ключ. Нужно тут убрать хорошо грязь и посмотреть. Скорее всего будет под ключик. Сейчас посмотрим на новых стойках стабилизатора. Как мы видим, такие же стойки стабилизатора. Вот. Подбираем ключик. Какой у нас здесь будет? 17, 16, бывает разное. Бывает 15, 14, все что угодно. То есть вот здесь вот ключиком держим и откручиваем гайки. Бывает приходится срезать болгаркой. Бывает настолько все ржавеет, что приходится брать болгарку, аккуратно срезать из-за бортов. Здесь тоже не очень получается, поэтому я просто вот так вот делаю на надрез. Грубо говоря, гайку пополам прорезаю, беру зубило, удар раз, удар два, гайка слетает и все. Снимаем. Колодки установлены, смазочкой смазаны, посадочные. Не забываем за пластины переставить их, потому что на каких-то колодках они есть, на новых, на каких-то их нет. Лучше их переставлять по возможности на новые колодки. Вот так у нас все готово. Резьбы обработаны. Думаем о будущем. Нам потом придется, может, еще когда-то менять. Колодки на месте. Как видно, здесь мы обрабатываем другой смазкой, медной, чтобы диски не прикипали, не появлялась коррозия между диском и ступицей. Как видно, вот когда меняем колодки, суппорта задавливаем, жидкость может палиться через верх в бачке тормозной жидкости. Пугаться этому не стоит. Видимо, в какой-то момент вы доливали жидкость, когда колодки подизносились, поршня вышли больше. Машина готова. Можем вполне ставить колесо, отдавать клиенту. Всем спасибо, кто посмотрел. Подписывайтесь на канал. Дальше будет больше интересных видео. Всем привет!